Лама – это одомашненное животное, происходящее из Южной Америки, в частности из андских регионов. Она принадлежит к семейству верблюдовых и является близким родственником альпаки, викуньи и гуанако. Лама имеет стройное тело, длинную шею, большие глаза и заостренные ушки. Ламы известны своей выносливостью и используются местными жителями в основном как вьючные животные для переноски грузов, а также ради их шерсти, которая ценится за мягкость и тепло. С вами канал Планета Земля.